Левинцев, Олег Сергеевич, тоже квиток, посвеченный. В нем же... 1-0-561. А, номер, серия КВ, номер 3 561 В нем находился конверт. О, тут денежные средства. Пост... Завернутый бумажку. Вот эти все. Так, сейчас. Ну, я тебе все просвечу. Раз, два, три, четыре, пять. 6, 7, 8, 9, 10. 10 купюр на Милавом по 100 долларов. Подождите, подождите, сейчас. Сейчас, стой. Сейчас я купюры буду просвечивать. Я понял. Вот, смотри. Рома, а вот ты как четко видно, вот засвети сюда да. вот сейчас. Ты камеру просунь. Сейчас, Ну, я... видишь, слово пишется, хабарь. Ты уже видно, зафиксировал, видно. Ага. Надо, чтобы люди видели, мы видели. Вы видели, пацаны? Второй видел или нет? Мы сами поменяли, чтобы второй тоже видел. Вот слово еще пишешь, смотри. Вот, видишь? Вот. вот. так. Значит, смотрим. Смотрите, эти деньги будут сейчас. Сань! и получаться до протокола осмотра места происшествия. а как и были. Давай сейчас пересчитаешь их и в сразу. Да, да. Ну, по группам разложи. Происхождение этих денег откуда? Вы видели, что эти деньги, они как бы светились имеют характерный почерк в мире? Вот это, особенно вот эта шпачка, пачка, которая призыв, на имя Левенцев Олег Сергеевич. Вы встречались с этим человеком? А вы с ним знакомы? А что у вас этот документ А документы деньги